Я это... Что? Опять? Значит, надо вроде. Так, тут что, подпись надо? Да, фамилия, инициалы, подпись. Такая вот посылочка с Алиэкспресса. Итак, друзья, продолжается видео, да? Сижу такой себе, никого не трогаю. И тут звонок. Вам посылка. Сможете принять. Ну, по стечению обстоятельств, сегодня у меня выходной. Вчера я работал ночью до 6 утра. Но посылку надо принимать. Думал, что снять для вас. Вот контент сам приехал. Итак, распаковываем. Посылка с Китая. Там запчасти для Юнкера. Что конкретно мы сейчас увидим. Так, посылка шла 2 месяца. Там плюс-минус несколько дней, но около 2 месяцев получилось. Прямо упаковали так. Буду резать, в общем, иначе эта распаковка займет весь день. Вот красота! Так, ну вот такая вот вещица. Как вы можете наблюдать, это амортизаторы. Я взял специально хромированные, там были разных цветовых исполнений. Здесь вроде как газонаполненная емкость, в которую можно регулировать давление и тем самым изменять жесткость работы. Не знаю, с прогрессией, тут без прогрессии сделано, вообще работает она, нет. Сейчас мы распакуем, хотя бы визуально их посмотрим. Вскрываю все при вас, я это еще не делал. Можно сказать, в режиме онлайн, потому что человек только мне все передал. Да что ж такое-то? Это запасная, что ли, одна? Круто. На 2 амортизатора, одна запасная. Не знаю. Ну, сделаны они красиво. Сейчас я свет чуть направлю по-другому. Вот так вот выглядит. Ну, знаете, вроде так все точное. Здесь вот колпачок с давлением. Сейчас попробуем, есть там что или нету. Никто. Да. Ну, тут чуть-чуть буквально. Все, оно спустилось. Так. Дальше. Значит, здесь расстояние, вот это межцентровое, оно должно быть 28 миллиметров. Я заказывал. Стандартные юпитеровские и в том числе Юнкер, планета. Там расстояние 32,5 межцентровое по болтам, по крепежным. Сейчас возьмем рулетку. Да, 28. Не обманули. Но и тут я еще так вижу, вот эта гайка. И с помощью нее можно, наверное, регулировать как-то высоту. Вот этот шток, наверное, выдвигается. Это уже в гараже тогда. Я проверю и скажу вам. Пружина сжата. Сейчас попробуем его качнуть своим весом. Что-нибудь подложим. Ну, в общем, чуть-чуть на сантиметр я его продавил. Веса во мне 93 килограмм. Так, еще. Что тут было еще? Еще вот такие 2 ключа зачем? Ну, понятно зачем. Зачем 2, я имею в виду. Типа оцинкованные. И с такой вот тонкой, наверное, 2-миллиметровка.
сделано для регулировки высоты. Здесь вот, если обратите внимание, вот там резьба, и можно вот так аж сдвинуть, переместить вот эту гайку вот сюда, довольно далеко. Плюс еще вот эта жесткость меняется. Так, ну втулки резиновые, в принципе, ничего тут не выпадает. На ощупь в меру жесткие, в меру мягкие. Отбойник есть. Видно, да? Вот этот черный. Есть отбойник. Так. Ну, что, амортизаторы. Посмотрим, как они в работе будут. А, вот еще одна втулка выпала. То есть все-таки две запасных. Ну, хоть так. Сейчас попробуем этот стравить. Ну, тоже тут что-то чуть-чуть совсем был. Китайского воздуха не хотите? Краска похожа на порошковую. Вот эта гайка алюминиевая. Это хромированная часть. Вот это тоже типа хромированная. В общем, обошлось это чудо китайской инженерии 5500 российских рублей. Посмотрим, что из себя покажет. Можно было купить в магазине, такие тоже есть, продаются. А вот эти наклейки, они просто наклеены. То есть, кому не нравится, можно их снять. Можно было купить в московском магазине, мотомагазине, но меня остановило то, что не было именно вот чисто хромированный, блестящий. Тематика на мотоцикле все хром, поэтому мне хотелось именно, чтобы они были не черные, не красные, не синие, а вот именно хромированные. Наклейки я, наверное, сниму. Может, оставлю, не знаю пока. Почему такие? Не стал я ремонтировать заводские. Мотоцикл восстанавливается не реставрация, а именно восстановление для езды на нем и так далее. Советские вот эти вот российские амортизаторы, они вполне себе надежные, но работа их очень удручающая. Но их всегда можно поставить, вернуть. Да, и по мотоциклу у меня нет сейчас желания делать из него стопроцентный оригинал, как он был задуман. Такой цели нет. Потому что мотоцикл, там есть небольшие изменения будут. Вот. И вернуть его в стопроцентный оригинал, поменять вот эти вот амортизаторы, там еще несколько мелочей можно будет буквально там в течение нескольких часов. То есть основные узлы агрегата, они все будут стандартные. Возможно, даже я не буду менять заднюю звезду, которая 48 зубов на юнкере идет. И многие жалуются и при эксплуатации, то что довольно получается крейсерская скорость довольно низкая. Но люди забывают о том, что мотоцикл очень тяжелый. Он тяжелее стандартного Юпитера. Вот, за счет того, что сам двигатель тяжелее. Ну и сам мотоцикл, у него расстояние, межколесная база только 2400. Вот, и поставив там, например, звезду на 21 сзади на 48, мы получим примерно то же соотношение передаточное, как на обычном Юпитере с 18 звездой. Вот. Напомню, что заводские звезды, которые устанавливались на мотоцикл, они все были до 18 зубьев. Все остальное, что выше 20, 21, 19, это уже делался кооператив в постсоветское время, то есть это не было предусмотрено заводом. Вот. И также будет нагрузка на двигатель, когда ставится 20-21. Да, мотоцикл будет ехать, ребят, все нормально, но где-то по трассе там
придется переключаться и так далее. То есть нагрузка на двигатель будет больше. Вы как не хотите, но чудес на свете не бывает. Какие-то длинные поездки я на Юнкере не планирую, поэтому пока соберем, как он задумался с завода, покатаемся, вычленим свои какие-то мысли на этот счет, свои идеи, и далее уже будем думать, нравится мне такое исполнение или нет. Заменить заднюю звезду или поставить другое колесо целиком с амортизацией, с, может быть, заменой заднего маятника. Это все можно будет сделать, но пока я это не планирую. Поэтому собираем сток завод. Дальше. Вторая посылка. Так, друзья, вторая посылка. Это уже тут по местному я покупал. Не буду вам счета показывать со своими данными личными. Никому не интересны, наверное. Так, поехали. Это, друзья, вот такие вот всякие метчики, плашки и другие интересности и вкусности для моих работ. Потому что все, что у меня есть, оно старое, древнее и так далее. Ну, вот это, не знаю, наводил, не наводил. Что-то из этого Украина, что-то Россия. Во время покупки там писалось. Даже вот R6M5, M8, Шах-1. То есть материал, из которого изготовлено. Видно, да? Ну вот, потому что чего не коснись в работе, все приходится либо сорванные резьбы, либо еще что-то. Флажкодержатель такой вот мелкий. Он дешманский. Я знаю, он не очень хорошего качества. Вот это кольцо раздавливается. Ну, с дуру можно и голову сломать. Дальше вот такая штука. Это цанговый зажим. Эта штучка вот сюда вот с шариком, чтобы она не выпадала. Так, и вот сюда вот зажимаем мечик и работаем. Переключение в обе стороны. Еще один сверточек. Здесь плашки. Набор я делал, по-моему, я взял практически все размеры стандарта и некоторые размеры, которые используются на Юпитере и планете. С мелкой резьбой, там М7, болт генератора, например, там если что-то сделал. И так далее. Так, дальше. Такая вот штука. Это развертка. Это разверточка у нас. Где тут маркировка? Вот. Это на 14 для Юпитера. Сделана заходная фаска. Видите, да? Ну, я держал советского исполнения в руках. Вот это уже такого современного. Вот, ну, не знаю, как в работе. Сколько тут померяем потом микрометром. Он у меня в гараже. Вот. Чтобы что. Бывает, что пальцы идут не совсем в размер. И в бабушку поршня даже после нагрева последнего не всегда получается заправить палец должным образом. Про натяг и так далее это мы с вами поговорим, когда будем разворачивать поршень и втулку от Планеты 5. Вот сейчас видео всплывет. Там в этом видео в описании сказано, что идет только как бы ознакомительная часть, потому что инструмента на тот момент у меня не было. Он приехал вот только на днях. Так, резец для токарника.
Ага, и вот эта вот развертка, она очень и очень похожа на те, которые у меня были раньше. Здесь также есть заходная фаска. Вот такая вот маркировка. Написано номер 1. В заказе это не указывалось. То есть, если, например... ну здесь, наверное, тоже как номер 1 идет, не знаю. Посмотрим. Почему посмотрим? Потому что я еще взял вот такую развертку. Это регулируемая развертка. Например, я прохожусь стандартной разверткой 15.0 на планете, да? А дальше уже по месту могу подогнать вот этой вот регулируемой разводной. Вот здесь вот ее размеры. От 13,5 до 15,5, видите, да? Это как раз перекрывает диапазон Юпитер и планет. Ну, посмотрим. Сделаны они вроде бы неплохо, но мне не нравится вот это вот, как сделана заходная фаска. Видите? То есть они чирикнули где-то вот тут вот посередине. А вот этот край, не знаю. Ну, опять же, нужно померить все и попробовать ее раздать, посмотреть ее размеры, как они будут. И может быть здесь не придется поправлять фаску вот эту заходную. Но если что, поправим. Вот. Вот такие, друзья, покупки. На сегодня пока все. Благодарю, что смотрите меня. Пишите комментарии, ваше мнение. Ну и будем делать следующее видео. Теперь есть инструмент какой-никакой. Можно уже работать. Соберем планетовский поршень, развернем шатун. У меня там 2 половинки интересного исполнения с прослабленными подшипниками коренными. Пока я не знаю, как это буду решать, буду ли вообще решать. Увидим. Может быть, такой двигатель будет экспериментный. Вот. Куда его ставить, не знаю. Может, соберу баги. Так, пока все, друзья. Спасибо. Всех благ вам. Берегите себя. Всего доброго.